Привет, ребят, с вами я, Артем Босс, и сегодня я вам покажу ката на оранжевый пояс на карате. Название Пинан Шодан. Рука вниз и вот так. Дальше поворачиваемся, делаем круг и бьем ногой. Дальше делаем вот так. Потом стойка. Пальцы согнутые. Это не фейк. Дзу. Рука вот так. Здесь стойка вот такая. Задняя нога прямая, рука вытянутая, а передняя нога сгиб, передняя нога согнутая. А это, вот на этой стойке, когда я вот так делал, там нужно было вот эта стойка. Передняя нога чуть-чуть, каплюшку согнутая. Так, прям чуть-чуть. А задняя прям согнутая. Так, мы остановились на том, что мы сделали вот так. Рука здесь. Дальше мы делаем так и делаем вот так. Также, опять же, то же самое. Так. Потом так и так. Вот так. Так. И дальше идет самое интересное. Так. Так. Делаем вокруг руку, бьем ногой и делаем удар. Снова так делаем. Чик. Ставим ногу. А там уже надо сделать блок. Давайте я вот здесь с вами. Вот там уже надо сделать блок. Там нужно вот так. Зуб. Плечи можно опустить. Ну и дальше идет самое легкое, как в белом и оранжевом. И желтом поясе. Хочете продолжение сниму? Так. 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 Потом. Так. Так. Ну и так. Ката закончена. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем покедова.